Я общаюсь с Богом напрямую, от души до разума лишь фут. Не пойму, зачем придумали кривую, что таинственного прячут тут. Ведь не нужно сверхсекретных знаний, чтоб вопрос банальнейший задать. Между сердцем с мозгом расстояние может через Бога пролегать. Испокон веков в насущность веры и одну лишь допускаю новость, что в основе планетарной меры остается, как и прежде, совесть. Каюсь чересчур порой огульно, рассуждаю о похожести богов. Пусть твердят мне фарисеи, богохульник, он не знает теологии основ. Я не спорю, несомненно грешен. В годы инквизиции седой многократно был бы я повешен, в ватикановых кострах сгорал золой. Может, говорит во мне гордыня, но глаза я обращаю к небесам, ибо верю, главная святыня мысленно стремится к праотцам. Вот поэтому идем порой по гостам, поклонившись на могилы, мы кладем, кто цветы, кто камень, шепчем тосты, по родителям нечаянно всплакнем. И они нас обязательно услышат, ждут лишь, что почувствуем их взгляд. Словно ангелы поют с церковной крыши на потомков, заигравшихся, глядят. И куда бы ни ступали наши ноги, их родители, ушедшие, ведут. Интуиция твердят, что наши боги помощь детям бесконечно шлют. Пусть не самый лучший собеседник, тот, кто основал когда-то род, но искусный, самый избранный посредник может исказить семейный код. То, что в миг рождения дается, не метут из сердца, словно сор. Неспроста тысячелетия ведется поколений задушевный разговор.